Rama Rama Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Hare Кришнаїти приїздять до Шостки вже 5-й рік поспіль. Вони – студенти Київської духовної академії свідомості Кришни. Їх викладач Ананта Рупадас в миру Олег говорить, оспівування мантр дозволяє пізнати внутрішній світ, щастя всередині кожного. Счастье, на самом деле, это внутреннее понятие. Это то, что происходит внутри, не то, что происходит из-за продуктов, из-за политической ситуации. Это внутреннее состояние человека, и там целый мир, его можно изучить, и этим миром можно овладеть, навести порядок, и тогда жизнь продолжается в любом случае. И это наше послание на сегодняшний день. Стосовно епідемії коронавірусу, то кришнаїти вважають, що це змусить людство переосмислити певні речі.
не относимся как к трагедии, относимся как к новой возможности, да, для того, чтобы развиваться в каких-то других плоскостях. Также мы понимаем, что все-таки больше всего происходит внутри, да. И сейчас хорошее время, чтобы там что-то оживить, привести в порядок, да. И вот мантра, которую мы поем, это святые имена Бога, источно-восточной традиции, она как раз начинает работать с этой сферой. Каждый человек может почувствовать, даже когда мы по улицам идем, мы видим оживление внутренней сферы у людей. Цікаво, що серед студентів Київської духовної академії свідомості Кришни є троє шосткинців. Один з них – В'ячеслав. Веде він вивчає близько 7 років. Пока у меня еще нет духовного имени. Духовное имя дается, когда происходит такая процедура посвящения. Я ищущий человек, я всегда искал. И, знаете, меня всегда не удовлетворяло. Вот все время нету полноты знаний. И вот здесь я нашел полное целостное знание. До неоднозначної реакції суспільства щодо своїх релігійних вподобань В'ячеслав відноситься філософськи. Ведические знания говорят о том, что весь наш материальный мир, он в таких 3 энергиях находится. Это энергия невежества, энергия благости и энергия страсти. И вот в зависимости от того, в каком сознании находится человек, такое у него отношение. Шосткинці до харирамного туру ставляться переважно позитивно. Це дещо таке різнорядове для нашого міста. Це дуже така значна подія, що Харінама саме є в шостці. Що шостка має таку карму, що до нас прийшли монахи. І я дуже з задоволенням хотів побувати на цій події, і це збулося. Я ось з задоволенням все це прослухаю, співаю мантри. Ну а что, тоже надо поверить, всем же это. Хорошо отношусь. Я считаю, ради Бога, хотят, пусть занимаются. Говорят, что эти люди вообще тут 5 лет как бы ходят, участвуют, свои кришмы поют, но я их вижу, если честно, в первый раз, поэтому даже не знаю, вроде бы они прикольные, как бы интересные, безвредные, никому зла не желают, только хотят поднять людям настроение, поэтому почему бы и нет. Кришна – одна з форм Бога в індуїзмі, часто описується як один з найбільш популярних індуїзьких богів. Харирамний тур кришнаїтів зазвичай відбувається по декільком містам України.
Krishna Krishna Hare Rama Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Krishna Hare Krishna